And in this era of incremental progress, we hope that you feel the same as us. That the Realme GT3 is a much-needed breath of innovative fresh air that sings like nothing else in the industry today. На презентации Realme Realme GT3, показывают our Realme next-gen GT3. flagship. Это Dare to международная leap. версия I'll pass it over to Chase to GT5 tell you Neo, about the обзор price. которого мы уже сделали. О, цена, самая интересная цена. Price. $649 for the base model. Ребятки, 649 баксов. Это недорого. А теперь начинается самое интересное. Все встают. Outside prepare and just having a look. Ребятки, где вы там? Вот так все обычно бывает на презентациях. Открылась демо-зона, где показывают, собственно, этот смартфон Realme GT3. То же самое, что Realme GT5 Neo — это международная версия, GT5 Neo — это китайская версия. Ух ты, даже без замков показывают. 240 ватт, 9 минут 30 секунд до 100%. У нас получилось 11:13, но нужно, во-первых, раскачать немножко батарейку, 2-3 раза зарядить-разрядить, и будет, как они обещают, 9 минут 30 секунд. Ну, на самом деле у нас обзор не об этом, но решили начать с этого, потому что это один из самых интересных смартфонов 2023 года. Огромное внимание, и самое приятное — это цена. $649 минимальная цена этого аппарата. 8/128 гигов. Ссылка на полное... Ну, примерно так все и происходит на крупных презентациях. Ссылка на полный обзор есть внизу, можете посмотреть. Топовая начинка, неплохой экран. И самое классное — это зарядка 240 ватт. Ну, то есть это вот действительно инновации и что-то приятное, что происходит в мире смартфонов, что можно использовать каждый день. А что, все, я пошел? Да? Ребятушки, собственно, начинаем. Да? Что у нас там дальше по расписанию? Motorola Razr. Поехали. А, сейчас смартфон-то на место положу. Итак, ребятушки, то, что нас интересует, стоит вот там вот под стеклом. Вот это еще нужно пробраться туда, чтобы показать вам то, что мы хотим вам показать. Итак, ребятушки, перед нами раздвижная техника Lenovo. Ноутбук, а также смартфон, который представляет больше интерес. Но пару интересных слов о ноутбуке, вернее, много разных цифр. В закрытом состоянии, в которое сейчас превращается этот ноутбук, диагональ 12,7 дюйма, соотношение сторон 4:3, разрешение 2024 на 1604 пикселя. Но когда он выдвигается, что происходит как раз прямо сейчас, ну, довольно быстро процесс идет. Диагональ ноутбука становится 15,3 дюйма, соотношение сторон 8:9, а также разрешение 2024 на 2368 пикселей. Вопросов основных два. Во-первых, зачем это нужно? А во-вторых, насколько это надежно. Экран здесь Sharp, то есть совместно с японцами, одни японцы совместно с другими сделали этот аппарат. Зачем это нужно? Хороший вопрос. Обычных ноутбуков много, а вот такой вот, ну, пока что в виде концепта, но один. Кому-нибудь это точно пригодится. Excel-евские таблицы. А зачем еще это может быть? Не знаю. Но суть в том, что они придумали эту технологию, они над ней поработали, и она работает, и они сделали два варианта. Это смартфон и ноутбук. Ну, с ноутбуком более-менее все понятно, ну, кому там надо будет, тот и купит. А вот смартфон, вот это вот по-настоящему полезная вещь. Я так надеялся встретиться. Привет. Я единственный из России, кто снимает для них контент. Клево. Xiaomi Creators. А ты что снимаешь? Я снимаю фото, портретные съемки и видео. Подожди, ты для Xiaomi что-то снимаешь? Официально единственный из России, кто снимает Xiaomi Explorers программу. Они несколько раз в год набирают людей со всего мира. Так, интересно, как туда попал? Заполнил форму. Анкетку типа? Да, я в тот момент жил в Южно-Сахалинске. Так, а сам откуда родом? С Южно-Сахалинска, но очень долго в Канаде жил после этого. В Канаде? Да, втором. Нифига у тебя В география. Москве, да. Так. Переехал на Сахалин на пару лет. Так. Сидел дома вечером, заполнил форму на сайте, Ага. и меня выбрали. В итоге 10 человек со всего мира проходят. 10 со всего мира? 10 со всего мира. И из них выбирается 1 или 2 человека, который может попасть еще раз. Я попал 3 раза подряд и в итоге подписал контракт, и теперь снимаю контент для Xiaomi. То есть ты крутой? Не поближе круче, стал. не круче, чем вы, но да. Сколько тебе лет, если не секрет? 28. Тебе платят за это? И за некоторые проекты есть денежное вознаграждение, за некоторые нет, но Так. мы получаем почти все устройства, в том числе Ага. лимитированные.
тоже в Южно-Сахалинске, это тоже в Южно-Сахалинске, это 11-е. То есть это все на Xiaomi Все на снято? телефон снято. А здесь ты как оказался? Тебя привезли сюда? Да, они нас пригласили, оплатили билеты, и до этого мы были в Германии, в офисе Leica. Несколько дней Клево. на заводе снимали экскурсии. Слушай, ну тебе это как-то помогает, и это просто фан, 28 лет, и не 13 все-таки, чтобы так Но просто кататься? Вообще, я разработчик контента, я делаю сайт, дизайн и рекламу, и фото для меня как хобби, но так как работа связана с этой сферой, это очень помогает в продвижении. То есть ты приходишь к заказчику, у него Mi Band, ты говоришь: я делал официальные циферблаты для Mi Band. Да ладно? Да, Нормально. это заказчик по дизайну, соответственно, он думает, что это совсем другой уровень и больше шанс получить хороших заказчиков. Слушай, ну прям дайте руку пожму. Ссылки укажем. Да, спасибо. Спасибо большое. О чем мы говорили? Откуда приехали? А вы покупаете, продаете? Мы вообще, в общем, приехали посмотреть тоже не только мобильные технологии. Понятно. We good to go? Oh, nice. Nice. Ребятки, идем. Да. Спасибо, что посмотрели. Специальная ссылка внизу. Это секретное помещение, где кормят, а мы так хотим есть, честно говоря, не обедали еще. Ух ты! Вкусненько. Hello. Thank you. Thank you. All right. Nice. You ready So, to be here's amazed? Yes, absolutely. All right. So in its closed state, Yeah. this is perfect for one-hand usage. All right. But when I need to expand, I have the ability to do so and just double tap. Wow. So YouTube, we all love it. Uh-huh. Yes, I could watch a movie like that, Yeah. but wouldn't it be cool if I could just turn it and it would Absolutely. automatically expand? And so it's contextually aware of what it's actually playing. So if I go back, it's going to go small, and I double tap. This is also like an on-off button, right? Yes. So I turn it, and it's going to go all the way big. Yeah. But if I double tap again, it's going to go back down to that 5-inch display. It's so smooth. Yeah. Very so smooth. When I go into Gmail, and I don't know about you, but me, when I write emails, I need a full screen. This is a perfect scenario. So here, what's going on? But again, we want to make sure that things are not compromised. So I still have a full hook. One of my favorites is we brought all of our motor actions to this device. So we twist the wrist. I get the camera. Oh, nice. Yes. Now I'll let you play with it. All right. Very carefully. Ребятки, вот самый, пожалуй, пока что интересный смартфон, один из самых интересных смартфонов 2023 года. Соскучились мы по классным новинкам. Давайте спокойно посмотрим, что к чему. Первое впечатление, что смартфон практически уже предфинальный. Мы, честно говоря, думали, что это концепт, стоит под стеклом, работает так худо-бедно, один вариант, но мало того, что их несколько, в руке этот смартфон лежит вот так, как надо, приятно. То есть это не фишка ради фишки, это именно что удобная технология и то, что многим людям понравится. Конечно, главный вопрос, вы видите, да? Кстати, смартфон называется Razer, то есть у нас Razer, Motorola, а Razer смартфон. Главный вопрос — это вот эта вот часть, насколько она прочна. Я, честно говоря, не хочу проверять и тут немножко напортачить, потому что сэмплов несколько, но мало. Но выглядит она довольно хрупко. Будем надеяться, что вот это вот как-то дело доведут до ума вот так, как нужно. Двойное нажатие, раз, два, смартфон складывается. Звук, давайте вот так вот сделаю. 50/50, что называется. Те, кому такие звуки в принципе не нравятся, скажут, что за ерунда. Но нам, честно говоря, звук понравился. Технологичный, гаджетный звук. Приятно выезжает, приятно... Как у двери у гелика, да? То есть там нужно прям приложиться как надо, но это фишка гелика. Здесь это фишка этого смартфона. Второй момент, на который я сейчас обратил внимание в плане вот нюансов, вот эта вот часть движется. То есть там, естественно, есть небольшие щели, есть небольшие заусеницы, расстояния, называйте как хотите. То есть если пыль, если какие-то вот туда там что-то попадет, сами понимаете, да, тоже не клево. Что будет, если туда вот что-то попадет, крошка там хлебная какая-нибудь, тоже хороший вопрос. Но, повторимся, во-первых, это типа концепт, прототип, да, но уже максимально продуманная версия. В сложном положении диагональ экрана составляет 5 дюймов. Снизу у нас вот такая вот пластиковая штучка, куда заезжает экран.
Это как бы и чехол, и то, что защищает экран от разных всяких воздействий. Нажимаем Double Tap. Теперь у нас 6,5 дюймов и 22:9, и мы можем смотреть на попугаев вот в таком вот офигенном варианте. Ну, из киношечку посмотреть, вот так вот открыть. Ну, вот опять же, вот то, о чем я говорил. Левая рука по привычке кладется сюда, и она ложится на вот этот тонкий экран. Что еще на корпусе? У нас осталось всего 2 минуты. Это качелька громкости, работает, тоже работает. Здесь ничего нет. USB Type-C вынесен на эту сторону. Сверху у нас динамик. Камеры здесь тоже с определенной фишкой, потому что заходим вот сюда, и теперь я могу использовать этот экран, то есть как бы вот эту часть экрана, как видоискатель. Офигенно удобно. И вторая, вернее уже там какая-то пятая по счету, так, у нас 30 секунд осталось, какая-то по счету фишка, которую хотели сказать, это селфи-камера. Нажимаем сюда, экран опускается на 2 мм, и у нас выезжает селфи-камера и динамик. Можно говорить по телефону, и можно пользоваться селфи-камерой. Ну, вопросов, конечно, много. We out of time, right? Almost. 2 more minutes. О, найс, еще 2 минуты, девочки, гуляем. Значит, конечно, вопросов много. Как все это будет в долгосрочной перспективе, но в руке лежит классно. Сценарий использования не ради фишки, а действительно ради функционала. Нужно посмотреть YouTube, открыть Gmail, полистать. Тут должно было быть перечисление разных соцсетей, которые нельзя называть, но все вы понимаете. Да? Полистать вот эти вот все соцсети, и действительно удобно. Выезжает экран, листаем, смотрим. Шортс, вот, шортс пока еще не запретили. Шортс можно смотреть идеально на этом экране. Опа! Вот это уровень! Смотрите, идеально. Не нужно вот этих всех лишних телодвижений. В полную высоту. Видно внизу заголовок, видно ютубное меню. Кстати, ссылка на канал внизу, рекомендуем подписаться. Красота. То есть вот прямо сейчас у нас было всего 10 минут, уже смартфон отдаем, потому что тут строгое расписание. Мы нашли кучу вариантов сценария использования, но и нашли, так сказать, много нюансов, к которым нужно привыкать, которые нужно тестировать. Но Motorola, Lenovo огромный опыт в производстве смартфонов, а это новый формат. Будем надеяться, что они все это дело допилят и начнут продавать вот в том виде, за который не стыдно, и люди смогут долго пользоваться. Сколько стоит, нам тоже интересно. Напишите в комментариях, что вы об этом думаете. Thank you so much. Вот такой вот аппарат называется Motorola Razr. What's the correct name? It's still proof of concept, so we're just calling it Motorola Rollable. But there is a Razr sign on the back. Just the name for right now, yeah? When do you approximately expect it to launch it? Approximately. So we don't have a date in mind. Yeah. Again, we're just excited to show the future of technology and All right. what we're working on. Thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. А что, можно огурчик взять? Ну, ребятки, что хочется сказать? Однозначно круто. Вопросов много. Вот еще ноутбук есть, между прочим, который выдвигается. Но вот, честно говоря, как ноутбук использовать, мы пока не придумали. Там таблицы экселевские, ну, наверное, да, вот что-то вот такое. Но вот что касается смартфона, если они сделают вот эту часть с экраном, выезжающую максимально прочно, чтобы можно было повернуть его и держать в руках, там, смотреть YouTube и другие разные там какие-то видео, будет круто. Ждем ваши комментарии. Стенд компании Lenovo, 240 Вт Realme, классные вещи. Увидимся, пока!